Всем привет! И сегодня у меня будут типы людей, а именно чихающих людей. И давайте же начнем. И первый тип, назовем тихоней. Тот, который, вообще не хочет, чтобы на него смотрели, когда он чихает. Потому что не любит привлекать к себе внимание. Он делает это очень тихо, не слышно. Следующий тип – абсолютная противоположность первому. Это тот, который все внимание хочет обратить на себя своим чихом. Ахи! Третий тип – это тот, который сваливает на другого, потому что ему кажется, что это как-то неловко чихнуть перед других. Здравствуйте, здравствуйте, Тамара. А я вот собаку на стрижку несу. Ахи! Ой, а у меня собака немного подзаболела, вот чихает теперь. Это сейчас вот очень странно выглядело. Следующий тип будет таков, что перехотелось. То есть вот уже надвигается эта волна чихания, но перехотелось. И вот опять хочешь чихнуть и опять перехотелось. И последний тип, это будет, который делает вид, что ничего не произошло. А вот знаешь, я вчера купила юбку в Массимо Дутти, как тебе она? Да, смотри, какая, кстати, у меня резинка, у меня такой коричневой никогда не было. И на этом закончились мои типы людей чихающих. К сожалению. Пишите в комментариях, к какому типу относитесь вы. Ставьте лайки и дизлайки. Всем пока-пока!